Добрый день, добрый день, уважаемые друзья. Я хочу несколько слов рассказать о нашей больнице. Наша больница ⁇ это лечебное учреждение с очень большой, богатой историей. Нашему учреждению уже более 200 лет. Более 200 лет наша больница оказывает помощь людям, страждущим людям, нуждающимся в медицинской помощи. Накануне большого праздника, праздника Великой Победы 9 мая, мы проводим... Мероприятие, посвященные оказанию медицинской помощи и празднованию этого дня, оказанию медицинской помощи ветеранам Великой Отечественной войны, инвалидам Великой Отечественной войны, участникам Великой Отечественной войны. В течение прошедшей недели и в дальнейшем до 1 мая у нас проводится прием ветеранов, участников инвалидов Великой Отечественной войны в условиях платной поликлиники. В платной поликлинике люди получают помощь бесплатно. Такая акция проводится для того, чтобы люди могли прийти и получить эту медицинскую помощь без очереди, в качественных, хороших условиях. Хочу анонсировать мероприятие, которое будет у нас проводиться 29 апреля в 11 часов. В консультативной поликлинике у нас будет проведено торжественное мероприятие, посвященное празднованию годовщины Великой Победы. На это мероприятие мы пригласили всех ветеранов нашей больницы медицинских работников. Также мы приглашаем всех ветеранов Великой Отечественной войны, инвалидов, участников Великой Отечественной войны, которые являлись медицинскими работниками во время боевых действий, либо являются медицинскими, являлись медицинскими работниками уже после боевых действий. После торжественной части все пациенты, все желающие получить медицинскую помощь в условиях областной консультативной поликлиники смогут это сделать хотел бы э, дать телефончики для того, чтобы люди могли предварительно записаться, позвонить, получить э, справочную информацию по тем мероприятиям, которые я сказал. Телефон регистратуры областной консультативной поликлиники 373 09 83. Телефон регистратуры платной поликлиники 46 53 96. Э, больница Мечникова в 2012 году взяла на себя обязательство к, ко Дню Великой Победы посмотреть э, всех, Ветеранов, героев, участников Великой Отечественной войны. Эти мероприятия проводятся планово, проводятся ежемесячно. Мы осуществляем акции, которые проводятся у нас на территории областной консультативной поликлиники, врачами Мечниковского молодежного движения. Мы осуществляем акции, которые проводятся в районах, городах, области. Мы выезжаем в дальние сельские районы, и эти мероприятия планируем заранее. Все наши акции и мероприятия поддерживает наш главный врач больницы Мечникова Сергей Рыженко. Также наши мероприятия и акции поддерживаются губернатором нашей области Дмитрием Колесниковым. Хочу рассказать еще об одном мероприятии, которое мы приурочили наверное к прошедшей, больше к прошедшей годовщине Чернобыльской катастрофы. 30 апреля в 10.00 будет проведена акция по осмотру воинов-интернационалистов, которые являются одновременно и участниками ликвидации последствий аварии на Чернобыльской атомной электростанции. Инициаторами этой акции является Днепропетровский областной областной союз воинов-интернационалистов, воинов-ветеранов -э Афганистана. Акция будет проведена 30 апреля в 10.00 в реабилитационном центре областной организации ветеранов Афганистана, который находится по адресу улица Город Днепропетровск, улица Савченко, 6Б. Те воины-интернационалисты, которые хотят попасть на прием к врачам областной больницы Мечникова, э могут записаться на этот прием. Я продиктую телефон э организатора этой акции Вадима Александровича 097 846 16 37. Э наше внимание к воинам, героям, воинам, ветеранам не случайно. Это те люди, которые заслужили наше уважение и наше, наше внимание своим подвигом, своим подвигом некоторые своим подвигом, который не имеет цены, своим подвигом, который прошел через поколение. Это люди, которые люди герои. Здесь больше нечего сказать. Вот. Но, к сожалению, и у героев бывают заболевания, у героев бывают болезни, и они нуждаются в медицинской помощи. Мы готовы эту помощь оказывать, поэтому приглашаем всех на анонсированные акции. Спасибо большое, Александр Николаевич. Будут ли вопросы уже?